А сейчас не могут представить свою жизнь без фигурного катания. Встречайте, участники проекта ⁇ Звезды на льду ⁇ Думаю, всем, без исключения телезрителям, памятен прошлый проект ⁇ Звезды на льду ⁇ И вот основные его участники на ваших экранах ⁇ Татьяна Навка, Анна Большова, Мария Киселева, Анна Семенович, Мария Петрова, Екатерина Гусева. Тамара Вячеслав Разбегаев, Игорь Бутман, Алексей Тихонов, Максим Маринин. И, конечно же, Марат Башаров, который выиграл год назад проект вместе с Татьяной Навкой. А вот это настоящий сюрприз! В сопровождении Ильи Авербуха и Александра Жулина на льду появляется Татьяна Анатольевна Тарасова, наш выдающийся тренер, непререкаемый авторитет в мире фигурного катания. И посмотрите! как ярко и зажигательно выглядит кадриль в исполнении Татьяны Анатольевны. спортом заслуженный тренер России, воспитавший не одно поколение олимпийских чемпионов, легенда отечественного фигурного катания Татьяна, Татьяна Анатольевна Тарасова. Тарасова. Татьяна Анатольевна, что скажете о наступлении ледникового периода?